Sergej Polunin, eden najbolj nadarjenih in kontroverznih baletnih plesalcev našega časa, je v sklopu svoje turneje obiskal tudi Ljubljano. Tri predstave v Galusovi dvorani Cankarjevega doma so bile razprodane praktično v hipu. V izjemno odmevnem dokumentarnem filmu Plesalec lahko spremljamo njegove prve plesne korake v Ukrajini, odhod v šolo Kraljevega baleta v Londonu in vrhunec, ko je pri 19 letih postal najmlajši glavni plesalec v zgodovini te institucije. Sledi zgodba, ki je manj bleščeča. Mamila, alkohol, nezanesljivost. Umetnik v meni je umiral, je dejal sam in dal odpoved. A njegov ples na skladbo Take Me to Church je spremenil tok dogodkov. Puno jedna nova generacija se otvorila ka takvom izrazu. Mlada generacija koji balet vide kao nešto dosadno iz prošlosti. Taj jezik pokreta je toliko univerzalan da nema nikakvu jezičnu barijeru, znači može da bude prihvaćen i primljen svuda u svetu. Navdušil je množice in se odločil, da bo nadaljeval s svojimi plesnimi projekti. Snemal filme in delal kot model za modne znamke. Kada je na sceni, kao da sam sebe preda nečemu što je veće od svih nas. Plesna predstava Sakre je posvečena legendarnemu plesavcu Vaclavu Nižinskemu. I'm not interested in just seeing turns and jumps. It's beautiful and he can do it super well. But I'm interested in something more core of his personality, what's inside. Pri snemanju drugega dela dokumentarnega filma sodelujejo tudi slovenski ustvarjavci. Tako to, kot on pravi, da vedno pridejo ljudje k njemu, ali pa se te energije zgodijo, tako da pa smo prisotni in sami skupaj čakamo na to, kam bo njega odpeljal ta svet ali pa čas in tako bo tudi dokumentarec nastaja z njegovim odraščanjem. Veliko pozornosti so sprožile njegove izjave o poženščenih moških in predebelih ljudeh ter njegova tetovaža ruskega predsednika Putina. Je državljan treh držav, Ukrajine, Rusije in Srbije. Na novo ustanovljena fundacija Sergeja Polunina pa bo v prihodnosti združevala različne umetnike in umetniške zvrsti ter podpirala mlade umetnike. Sergej Vladimirovič, zdravstvujte. Zdravstvujte. Vaša programa zdes v Ljubljani, konečno osnovana na muzike baleta Igora Stravinskega, Vjesna, Svješenaja. I, konečno, mi znajem, što je to svjazano s ritualom, s starim slavijanskim jezičstvom i ritualom. U vas tože je takoje značenje te muzike. Kak vi panimajte tu muziku? Каждый день, каждое выступление по-разному. Mm-hmm. Я выхожу на сцену, и это живой разговор со зрителем. Mm-hmm. А что мне в этот день скажет музыка или настроение, или вселенная, по-разному. То есть mm-hmm. это абсолютно другие представления, другие ощущения. Иногда музыка меня... на что-то подталкивает. Иногда, наоборот, я чего-то жду, а музыка не дает. То есть это такое любовь и ненависть в одном. И всегда это совсем. То есть я абсолютно живу в моменте на сцене. И чего-то определенного я не могу сказать. То есть я могу выйти, посмотреть в зал, почувствовать энергетику, услышать, кто-то кашляет, кто-то разговаривает, кто-то у кого-то телефон зазвонит, кто-то в кулисах стоит. Телефон зазвонит. Что тогда вы сделаете, если слышите, как телефон зазвонит? Я думаю о человеке, насколько ему неудобно в этот момент, потому что ты пытаешься выключить телефон. Вот, но это абсолютно я и внутри представления, но также я ощущаю, что мы здесь и сейчас. Я думала, как вы работаете Стравинского. Вы много читаете о Стравинском, прежде танца, прежде балета? Слушаете музыку? В детстве я почему-то знал, что не с книжек бери информацию. То есть я...
Я почему-то решил, что я абсолютно не буду ничего никогда читать, я буду просто ощущать. То есть информация, такое ощущение, что информация, она не в книгах, и не у тебя даже в мозгу, а ты должен настроить на какую-то волну и услышать эту информацию, она тебе должна прийти. Она не может не прийти. И ты должен просто доверять. И я не... То есть у меня нету дословного чего-то о чем-то. Я никогда не читаю ни про Нижинского, ни про Стравинского. Оно мне, в принципе, не нужно. То есть эта информация, она мне может даже помешать открыть тот канал, который у меня открывается во время представления. Ну, в вашем мире, я думаю, тяжело жить. Вы по-нормальному, вы слышали за Нижинского прежде того? Слышал, но никогда не думал о нем. Ага. То есть это такой Интересно. Человек был когда-то Нижинский. Вот фотография. Угу. Я не интересовался, то есть я не задумывался о его жизни. То есть он настолько далеко был. Но во время выступления я абсолютно начал чувствовать человека. То есть его чувства, его ощущения. И это, опять же, какой-то канал открывается, и ты во время представления. Наверное, спасибо тоже Юке Оши, кто поставил этот номер. Она все что через движение, да. Это через ее тоже ощущение, что я ощущаю и Нижинского, и ее в какой-то степени, еще и себя. Вот. Ну, скажите, пожалуйста, как вы ощущаете Нижинского? Потому что я тоже читала, что он написал, и очень интересно, что он писал о своих желаниях, как он хочет танцевать, жить, любить, быть свободным. И когда я читала вас на Инстаграме, я тоже думала, вы тоже пишете о этих. Мне кажется, Нижинский был, как все мы, то есть обычный человек. У него очень... Был развит талант, и это яркость таланта, то есть ощущение искусства очень развито. То есть я ощутил, насколько он ощущал это искусство. Талантливый танцовщик был, то есть красиво танцевал, прыгал, да, это тоже одно. Но у него переживания были те, которые у нас всех. Да. То есть, да. И он переживал то, что и танцовщики переживали в какой-то момент. То есть общение с людьми после представления, ты тоже устаешь, ты выдаешь все на выступление, а потом тебе надо еще встречаться с людьми, тебе нужно знакомство. То есть это, от всего этого он тоже уставал, и это было тяжело. Вот. А что, как еще раз начало вопроса? Это было тяжело для него и для вас. Ну, я сказала, что то, что он писал, мне было похоже на то, что вы тоже много раз писали в Инстаграме. И также, когда по мнению людей, то есть он сходил с ума? Ну, его было болезнь, да. По мнению других, сейчас бы он не считался сумасшедшим. То есть он говорил про духовность, он говорил про Бога, про что у него открылся этот канал, что он ощущает это единое. И тогда это, ну, это вообще не было развито. И сразу в психушку сажали человека, и его электричеством лечили. То есть, возможно, его даже там больше травмировали, чем он был на самом деле. Потому что он писал про какие-то духовные вещи, которые открывались ему, он их ощущал. Потому что танец, он действительно открывает и для зрителя эту духовность, и какое-то познание, и для самих танцоров. Угу. Вот. И это, наверное, как в Тибете, да? Вот. Они же про то же самое говорят, просто там это более принято, а на Западе это менее что-то понятное. Угу. Но то, что он писал, оно абсолютно, когда читаешь, оно не похоже на сумасшествие, а человек... что-то видел, да, что-то ощущал и хотел это передать другим, но, к сожалению... Ну, вы тоже о таких вещах думаете, говорите, я думаю... Какие-то каналы всегда открываются, то есть жизнь, она не может идти на одном уровне, и ты всегда на какой-то другой уровень выходишь, да, просвещение, ощущение. И пытаешься докопаться до какой-то правды. Конечно. Вот.
В своем, я сказала прежде того о вашем инстаграме, в вашем инстаграме вы пишете о разных вещах. Вы тоже пишете о вещах, которые спорные для многих. И я знаю, конечно, что вы хорошо понимаете, что вас все читают и потом обсуждают каждое слово. Это тоже похоже на Нижинского? Его тоже все осуждали? Когда находишь какую-то правду, хочешь поделиться ее с другими. А для других твоя правда может казаться чем-то неправильным или другим. Ты просто свою правду говоришь. И, наверное, Нижинский тоже писал в какой-то степени свою правду. То есть он хотел поделиться с другими, и он нашел что-то, что ему казалось правильным. Вот, я тоже какую-то свою правду, наверное, нашел, и нашел в себе силы и энергию написать, поделиться. То есть. Вот, но, к сожалению, в основном люди воспринимают это как что-то негативное или, наоборот, пытаются тебя... Если ты другой, тебя должны уничтожить, чтобы ты не мешал всем быть... Если ты и другой, в одинаковой массе. Да. Ну, что вы сказали? Вы где-то сказали, что не считаете, что взрослый мир должен быть серьезным. Я согласна, я тоже так думаю. Но все равно думаю, что особенно публичный человек должен думать о том, как защищать меньшинства, не обижать меньшинства. Я думаю, что вы тоже так думаете. Это правда, но я вот такой вот родился, и это я с детства такой, я вот никогда не менялся. Я мог и обидеть, то есть это как урок, и в то же время и защитить. То есть у меня двойная такая была, какой-то двойной и урок. То есть человек не должен быть слабый, да? Вот. Да. Ты его должен челлендж какой-то сделать. Потому что человек тогда не учится ничему. То есть ты можешь и обидеть человека, чтобы он стал сильнее, чтобы он задумался, и в то же время не дать другим обидеть этого же человека. То есть у меня такая вот с детства философия. Вот, я мог быть в какой-то мере, наверное, и кто обижает, и кто в тот же момент, когда это слишком, мог защитить и помочь тем же людям. Ну, вы знаете, что тогда получилось, Парижская опера, поэтому, конечно, прекратила сотрудничество с вами. Вам все равно для этого или... Я не считаю, что это навсегда. Да. То есть у нас все равно хорошие отношения с директором. Вот, просто... Опять же, правда, она очень режет. То есть даже для меня, когда мне кто-то говорит правду, у меня обида. Первое ощущение – это обида, но потом я понимаю, что это правда. Но с этим надо, то есть, пожить и научиться принимать. Когда ты говоришь, что нехорошо быть толстым, а все такие… Это выбор человека. То есть это мой выбор. Вот я решил быть толстым, нездоровым. Кто ты такой говорить? Понятно. Но никто не говорит этого. То есть всем дана полная свобода быть кем угодно, но, к сожалению, когда это происходит, особенно слабые люди, они выбирают не тот путь. То есть, да, это, можно сказать, натуральный отбор, но я переживаю за этих людей. То есть я не хочу, чтобы эти люди страдали, чтобы дети страдали, чтобы потом это в гены перерождалось в новые поколения. Потому что это же остается на многие века. Поэтому иногда просто все обращают на плохой пост, но я сразу же делал и хороший. То есть у меня сразу там... что нужно пощечину дать толстому человеку, но в тот же момент я объяснил и удалил тот пост, и объяснил, что нужно правильно питаться, правильно следить за здоровьем, что это очень на природу нужно заниматься, не останавливаться в своем развитии.
Вот, но, к сожалению, все обратили только на плохое. Это, наверное, как наш мозг устроен. И не хотят меняться. То есть абсолютное отвержение и придумывание какого-то объяснения, почему. То есть всегда можно объяснить что-то и не делать. То есть, у меня психологическая травма, ой, у меня... Мне так хорошо, там, или еще что-то. Но это неправильно. То есть надо... Человечество должно стремиться к духовности, к правильному избавлению от грехов, а не распускаться и делать все, что... И позволять людям делать все, что угодно. Поэтому нужно всегда лидер во всем. Во всех странах должен правильно быть лидер, который ценности подает... Правильно. И к тому моменту, наверное, у меня такой был крик души, что я понимал, что мы катимся куда-то вот абсолютно не в том направлении. Ну, вы сейчас говорили о современных СМИ. И сейчас СМИ, конечно, долго, а ваш не только ваш, о каждом человеке, публичном человеке, они долго пишут о вас очень хорошо и очень приятно, и потом вдруг только негатив. Это очень тяжело с тем жить. Как вы с этим живете? Мне, да, это интересный был тоже эксперимент, что тебя много долго могут не любить, потом что-то увидеть и так, и сразу ты хороший, все, вот, молодец, тебя все любят, и за неделю тебя могут обратно ненавидеть. И это был для меня такой не урок, а такой эксперимент, наверное. Но это тяжело, когда негативная энергия. Это тяжело, потому что она тебя сбивает с правильного пути и заставляет тебя быть негативным. Потому что мои посты начинались на самом деле очень позитивно, про любовь. Но я получал столько негатива в обратную, что меня это тоже направляло в неправильные... Возможно, в какие-то негативные... направлении. И что вы решили принять какое-то решение, что вы больше не будете писать на Инстаграм? Это пришло мне вечером, и я почувствовал, что как будто время чуть-чуть меняется, что-то происходило. То есть я не мог это объяснить, но я прям видел, как пространство меняется. И я понял, что энергия эта ушла. То есть я ощутил, что мне вообще не нужно больше писать что-то. У меня нету потребности. Как будто я отжил какую-то карму, которую я должен был отжить. И мне это... Я стал свободным. То есть я ощутил полную свободу. Я стал свободным человеком после этого. Но мне держало это ровно 3 месяца. То есть ровно 3 месяца я должен был... что-то писать. И многое мне не отправилось. То, что я не должен был отправлять, оно мне не ушло. Потому что я мог навредить намного больше. Мне ровно отправилось то, что должно было отправиться почему-то. Вы читаете, что критики пишут о вашей работе? Вы следите тому, что не, они... Не слежу. Я никогда не читаю критики, но... Потому Но что критики они... очень влияют на других людей. И у меня всегда борьба с хорошим, плохим. То есть избавление от чего-то нехорошего. И искусство — это тот инструмент, который развивает людей, который раскрывает духовный мир. То есть нельзя судить искусство. Это как прийти... к священнику и начать судить священника, который пытается что-то духовное человеку дать. Или в Тибет прийти и начать судить их ритуалы, картины. То есть не нравится? Возьми, что-то тебе надо взять, и если это тебя не трогает, не заставляет думать, то ты должен к другой, например, там, к другому духовному человеку или к другому артисту пойти смотреть. Но критики не занимаются тем, что они пытаются людей привести к искусству. Они, наоборот,
убирают, они убивают искусство и не объясняют, о чем представление, о чем они. То есть они просто гадости пишут в основном. И хуже напишет, значит, критик лучше понимает. А это не так. Ихняя работа должна состоять из раскрытия сущности. Раскрытие, если человек не может, не ему нужно помочь понять это. То есть вот задача критика, а не «ой, не дотянул палец» и очень примитивное на самом деле суждение. И слушая, что критики пишут, то понимаешь, насколько они не духовные и не на том уровне понимания. То есть, а они влияют на большое количество людей, которые тоже, прочитав это, подумают, а я дурак, и не придут больше на представление, не вернутся. Ну, а вас критики пишут, я думаю, о вашем танцевании, они пишут только хорошо. Тоже здесь в Любляне мы критиков еще совсем не слышали, но зрители вас обожают. Ну, вот самое главное, это чтобы человек почувствовал что-то. Не надо понимать даже, о чем я. Не надо, без разницы, не женский, не женский. Зритель приходит, мне главная задача затащить зрителя туда. Конечно. И чтобы он просто почувствовал. Не надо думать, не надо судить. Должно что-то тронуть. Может, это будет изначальная какая-то стадия, но это искусство должно просто тронуть. Вот, и помочь человеку к свету двигаться, к чему-то хорошему. Вот, вот и вся задача. Не надо... Это не для мозгов, это для твоего духовного состояния. Там не надо думать. Ну, люди часто говорят о вашем магнетизме, когда вы танцуете. Вы всегда ощущаете, что это магнетизм с вами? Или вы тоже ощущаете, когда иногда, наверное, этого магнетизма нет? Вы прежде того говорили, как... Ты... Самое важное, что в человеке есть, это его энергия. И ты собираешь эту энергетику. Вот, и когда выходишь на сцену, ты свою миссию исполняешь, да? Ты делишься. Иногда ты так настолько усталый, что в тебе просто нету этого ресурса. Вот, и тогда тяжело. Тогда если ты... нет ресурса, от чего это зависит? От своего, не знаю, от жизни, от своего личного ощущения духовного мира, потому что кто ты есть, ты голый. Тебя зритель видит голого. То есть на сцене, когда ты выходишь, они знают, кто ты такой. То есть если ты хороший, там, у тебя зависть, или ты в негативе сейчас находишься, или у тебя позитивная энергетика, негативная, они чувствуют это, и они берут это. То есть через тебя этот канал проходит им. Вот. От чего это зависит? Это просто ты набираешь, наверное, жизненный какой-то опыт. Ну, вы много даете, но надо тоже приниматься. Ну, надо учиться, потому что зритель... Почему так выстроено? Это же все выстроено правильно. Ты выходишь на сцену, ты даешь зрителю. Представление закончилось, зритель хлопает, потому что он получил много энергии, он отдает тебе. И возвращает. Это, это даже для них важно, потому что если он это не сделает, возможно, слишком много переизбыток этих эмоций, он может что-то сломать. То есть, поэтому это такой обмен. Вот. И в конце, конечно, я обратно принимаю вот позитивную энергетику. Такой обмен происходит. Ну, что вы сделаете? Потому что вы сделаете? В 40 минут вы держите внимание зрительного зала, и ни одного вздоха невозможно слышать. Это чудо. Вот. Или что это? Как вы называете? Я не знаю, потому что я – это я. То есть я ощущаю себя просто я. Да? Я даже... Когда документальный фильм про меня делали, я думала, мне неинтересная жизнь, чтобы делать документальный фильм про меня. Что вы думаете, у вас
так интересно, что о вас все фильм сделает, интервьюев так много. Не знаю, энергия. Это, наверное, вот эта вот энергия, о которой я говорю, что самое ценное у нас – это вот эта энергия. Поэтому мы должны ее беречь, мы должны ее умножать, мы должны брать, уметь ею пользоваться. И почему я сейчас хожу, вижу молодых людей, которые, у которых огромный потенциал, но они тратят там на бар, да, там выпивают, принимают наркотики. То есть это все выплеск быстрой энергии, которой ты избавляешься от ресурса своего. Потому что в человеке огромнейший ресурс заложен. И у тебя нету потом на выполнение своей миссии энергии. А вы всегда знали, что у вас особенный, очень редкий талант? Я знаю, что другие люди это знали, но если вы это знали и понимали... Нет, я ощущаю себя просто вот с собой. У меня нету... Я не ощущаю что-то необычного. То есть мне, и всегда я даже не ощущал себя лучшим танцовщиком никогда. Я как-то вот старался просто быть... Чтобы мне было интересно всегда, и вот это было главное. Вот, и я также не люблю на себя смотреть... как я танцую, или, то есть, мне это не так нравится, поэтому... Вы никогда не смотрите съемки Смотрю иногда, что получилось, но если эта идея там очень интересная, то есть мне не танец важен, а идея, которую директор сделал, а на себя надо было привыкать смотреть, потому что всегда видишь ошибки, то есть ощущение одно, а да, результат видишь другое, поэтому... Странное. Да. Вам никогда не хотелось жить жизнью обычного человека без вашего таланта? Хотелось, и это интересно. Мне кажется, все жизни интересны. То есть все интересно. Я считаю, что жизнь вообще интересная штука, и неважно, и к всему привыкаешь быстро. То есть, танцуя на сцене там больше недели, это уже неинтересно, потому что ты уже, то есть, ты привык к этому, это уже обыденность. Поэтому там поехать на природу, это для, если ты не долго не был, это чудо. Вы любите природу? Да, это заряд. То есть, особенно океан. А у вас достаточно времени для природы? Очень мало, вообще практически нет. Но это тот ресурс, где мы должны не забывать про который. Там все ответы. И защищать природу, конечно. Природа тебе даст все, что нужно, и ее защищать, это я знал с детства. Защищай природу, и она тебе поможет. И я знал, я не давал людям срывать листики, я защищал деревья, любил. Маленькие инсекты. Да, и природа тебя потом, она поможет, она мне помогает. То есть или, не знаю, или энергетику дает, или просто какие-то, наверное, ситуации помогают, чтобы правильные были. Ну, скажите, пожалуйста, то, что вы сейчас танцуете, то, что вы сейчас делаете, это еще есть классический балет? Потому что многие люди спрашивают, если вы уходите от классического балета. Нет, я хочу прийти к классическому балету, но его тяжелее сделать. Потому что это больше ресурсов нужно. И я сейчас строю. То есть я приду к этому. Но у меня процесс как бы вырастания. Поэтому... Но это опять же зависит, с кем ты работаешь. И я всегда то, что делаю, у меня сильно какое-то внимание, что думаю, что я только это и делаю. То есть я там делаю кино, все такие, о, он в кино ушел. Я там делаю не классическую вещь, все такие, а, балет опять ушел. Нет, потому что я могу одну неделю эту, другую эту. Да, то да. есть это просто от... И не я решаю. Это я встречаю людей, мне интересно их мир. Я спрошу, что бы они хотели сделать. Я просто как инструмент. А мне это интересно, потому что я это никогда не делал.
Но это не значит, что я на следующей неделе не буду балет делать. Ну, а вы много раз сказали, что вы хотите изменить классический балет. Что надо изменить? Менять, на самом деле, в движениях ничего не надо. Есть талантливые люди, которые могут это все делать. Но нужно изменить подход к музыке, подход к идеям, чтобы это было интересно нашему поколению, новым людям, чтобы они... им было это интересно, потому что какую они музыку сейчас слушают, да, вот диджеи. Почему под диджей-музыку не может быть классического балета? То есть надо вот думать шире, а не удаляться. То есть классицизм — это только вот чтобы классическая скрипка играла, да, вот, и классическое движение. Потому что это тогда было модно. Сейчас что-то другое модно, то есть нужно использовать и комбинировать. Take me to church. Это как вы видите балет? У Дэвида Лешапеля очень... у него задача вообще, как артиста, у него предвидеть будущее и дать человеку стиль. То есть у нас такое получилось, что он меня увидел, и это... как бы такое начало, куда мне надо идти. Я того даже не знал в то время. Это очень красив клип. Вот, ну да, вот в таком использовании современной музыки. Да. Но если вы измените классический балет, это еще будет классический балет? Спящая красавица еще будет спящая красавица? Или корсар еще будет корсар? Но опять же, «Спящая красавица» была сделана для королей и королев. Про их жизнь. То есть, как там ребенок рождался, то есть там принц, принцесса. Это для их двора было сделано. Принцесс больше нет. То есть они есть, но уже это... То есть публика не такая. Вот, а мы все это же показываем публике, которая слушает, я не знаю... ходит в клубы, слушает рэп. То есть это другой вообще контингент. Да, да. И, конечно, им не интересно посмотреть на спящую. Мне не интересно спящая красавица, потому что я не король, не королева. То есть мне, ну, я не хожу в короне. Тогда вы хотите сделать классический балет больше популярным и не только элитным искусством. Да, это очень важно. И это часть еще просветления. То есть почему элита пользовалась там опера и классическая музыка, балет, она вдохновляет, она открывает тебя на другой уровень. А моя задача как можно больше людей, чтобы они духовными были. Ну, вы думаете, что классический балет не популярный, потому что что получится в Любляне? Вы знаете, что билеты для вашего выступления вчера и предзавчера были раскуплены в течение нескольких часов. Тогда я думаю, что балет очень популярный. Его, на самом деле, он очень здорово его смотреть. Но сложно людей туда... чтобы они пошли. Я не хочу на балет. Я вообще со школы не был на балете. Но у вас проблем нет, что получилось в Любляне вчера, предзавчера. Потому что у меня другая подача. Вот надо по-другому балет подавать. Ваше решение тогда правильно, да? Но. Не знаю, надеюсь. Но это, конечно, популярный балет. Скажите, пожалуйста, на пике вашей карьеры вы самостоятельно приняли решение, что больше не будете танцевать в Великобританском театре. Вы и сейчас думаете, что это было правильное решение за вас, как за человека, и за вас, как за танцовщика? Мне кажется, для развития было очень правильно. И мне нужно было много лет, я потратил путешествия, понимая, что нужно в индустрии поменять и сделать. Вот, оставшись там, я бы только видел определенный круг людей, определенную систему. И та система не хочет меняться. Вот, но путешествуя, благодаря этому, я знаю, что
как другие индустрии работают. Я развился как сама личность, как артист. Ты же губка, ты впитываешь все. Если ты сидишь в одном месте, то твое развитие прекращается. То есть даже в одной стране нельзя. То есть нужно путешествовать, нужно смотреть, общаться с людьми. Это очень важно. А в театрах много работы обычно, и ты в зале только сидишь. Да, наверное, для танца лучше. И для классического, для чистоты, конечно, сидеть и вытачивать что-то, это, наверное, лучше. Потому что путешествие... Для танца, для... да? Для танца. Не для энергетики, не для ощущения зрителя, а именно для техники. Ага. Потому что очень важно заниматься. Конечно. Путешествие, ты всегда в дисбалансе немного находишься. И я хочу сейчас чуть-чуть вернуться, создать какую-то платформу более стабильную. Для себя. Вы где-то сказали, что, что вы хотите сломать балетную образовательную систему, построенную на насилии и принуждении. Но мой вопрос есть, что вы имеете в виду, когда говорите о насилии и принуждении? Балет — это такая армия, где заставляют, где тебе говорят, а ты должен слушать. Нету свободы выбора и нету артистического самовыражения. Вот, я не считаю, что образовательная система должна быть навязана. То есть заставлять... вообще, это философия — заставлять что-то делать, ну, неправильно. Нужно давать человеку, чтобы он сам, если он захочет, взял. Вот. И унижать. То есть многие школы унижают детей, то есть это придавляет, чтобы не зазнался, чтобы... А вы бы были сейчас, где вы есть, без нескольких принуждений? Ну, должен тоже быть баланс, да, вот. Тоже давать полную свободу – это тоже неправильно. Нужно держать все в балансе. И держать дисциплину, потому что это один из самых важных факторов, который ты можешь в балете выучить – это дисциплина. Примени эту дисциплину в других индустрии, в другом виде деятельности, ты можешь добиться всего. Но также ты должен разговаривать с человеком, а что бы ему хотелось, как бы он это сделал. Давать ему самовыражаться, думать самому. Вы хотите построить систему на доброте и на свободе. И это все, что нужно человеку, это чтобы к нему хорошо относились, чтобы его любили, чтобы его хвалили, поддерживали. И тогда он растет. Все, что мне нужно было, это в школе. Угу. То есть, когда мне ставили нехорошую оценку, я не хотел больше этим заниматься. Да, я тоже. И все так. Всем нравится, когда им что-то хорошее говорят, когда им хорошие слова. То есть это мы все одинаковые. Вот, а в балете вот проблема наоборот. Вас называют самым талантливым танцовщиком в мире, звездой балета. Зачем тогда тратить время на актерскую игру? Там есть свои профессионалы. Да, это есть у меня в голове, что да, ты можешь тратишь время, когда ты можешь, да, вот посвятить все танцу для саморазвития, для просто для себя. Я люблю кино. И на самом деле мне очень интересно совместить две кино и танец в одно. Поэтому и актерская игра важна, потому что на сцене ты тоже играешь и танец. Конечно. И мне кажется, в будущем такое кино, танец как язык очень не раскрыт. Такой... Ваша тяга есть танцевальный фильм, правильно? Да. Вот я бы, вот это бы мечта. Ну, также я сейчас в Париже снялся в кино
Passion Simple, про «Я не балетный танцовщик». То есть для меня было важно сыграть хотя бы один фильм, где я не танцовщик, чтобы просто я знал, что я не только буду делать танцевальные фильмы. Но тоже «Ориент Экспресс», там вы тоже не были танцовщиком, правильно? Но я был бывшим танцовщиком. То есть, то есть я всегда был в какой-то в степени... В роли танцовщика. Ага. А тут первый раз я не был. Для меня это было просто вот важным таким пунктом. Вам понравилось. Еще только два вопроса у меня. Вы сказали, что на съемке «Щелкунчика» вас не покидало ощущение, что вы действительно находитесь в сказке. Как это получилось? Потому что в фильме «Щелкунчик» они построили все вручную. То есть весь мир был создан руками, и все звезды, небо, все было очень натурально красиво, такое как планетарий, четыре разных мира двигающихся. Mm-hmm. То есть там находиться, это поэтому я люблю очень кино, что каждый день он другой, не повторяющийся. И приходя на работу, ты, ну, на работу. На работу, ну. Да, но это работа не назвать, но приходя туда, ты ощущаешь. На съемку. У тебя другой мир. Ты можешь быть сонным, не думать, и тут там ты или на станции в Турции, или ты в сказке находишься. То есть это очень странное ощущение. А скажите, зарплата у Диснея тоже была сказочная? Нет, не сказочно. Нет, абсолютно. И вот, но мне было интересно поработать. А мой последний вопрос. Я не буду спрашиваться о Владимире Путине на вашей груди, потому что я хочу спрашивать о вашей татуировке Игоря Зеленского на вашем плече. Да. Скажите, пожалуйста, почему он так интересный, хороший человек, и какая была его роль в вашей жизни? Когда я всегда действую, да, вот, как мне предназначалось чем-то. Я ощущаю, что мне нужно делать, и я действую. Да? Mm-hmm. Вот ушел с Королевского, я знал, что мне это надо сделать. Инстаграм, я знал, что мне эти посты надо писать. Но вокруг, если люди слабые или не уверены в себе, или недостаточно сильные, они не могут иногда с этим справиться. То есть и они уходят от тебя. То есть ты теряешь большой круг людей, общения, там, даже друзей, работу. А вот Игорь Зеленский, он смелый человек, сильный, уверенный, и он не боялся меня. То есть он не боялся вот этих каких-то поступков или ощущений. И вот эта вот смелость мне была очень важна, сила. И поэтому мне повезло с ним, что такой человек у меня попался, которого я просто уважаю. Я уважаю сильных людей. Вот. И он стал таким спиной, я бы сказал, опорой, куда я могу всегда вернуться, возвратиться. Да, потому что в основном для меня многие двери закрыты. То есть театры, большая часть индустрии для меня закрыта. Но у меня есть всегда человек, и, возможно, благодаря ему я еще и танцую, потому что мне есть спина именно танцевальная, куда я могу вернуться и танцевать, и чувствовать себя комфортно и делать с удовольствием это, а не ощущать, что тебя используют или еще что-то. Вот мне приятно это делать. То есть и я ему помогаю тоже с удовольствием. То есть не всегда я такой, я хочу это делать. То есть я знаю, когда ему нужно помочь, он знает, когда мне помочь. И это такая Отлично. Дружба. Важно еще он человек. Для меня очень важны хорошие люди. И весь мой круг общения – это семья. Это должны быть люди, которые… Я всегда думаю, а папа бы так поступил, а мама бы так сделала. То есть это…
независимая любовь, я ее так называю. Это очень важно. И у него, у нас такие отношения. Вот, и я иногда, да, тестирую, наверное, его какими-то поступками, что он в ситуациях, когда... Я знаю, он перед выбором, но я знаю, что он меня не предаст и даже себе во вред что-то сделает. Спасибо, у меня вопросов больше нет. Спасибо вам. Спасибо и много счастья. Я желаю вам много счастья. Спасибо, и вам тоже все хорошо. Спасибо. Счастливо.